Привет, я сейчас на Пхукете смотрел Google Maps, и возле моего дома находится офис одной крутой компании. Я слышал об их офисе, что это один из лучших офисов в мире. Там разрабатывают сайты. Более того, они пилят один сайт уже несколько лет и делают это действительно круто. Через Диму Павлова, за что тебе, Дима, огромное спасибо, я нашел контакты. Сегодня я побывал у них в гостях. Порядка 3 бассейнов в их офисе. Офигенные дома в тайском стиле. Порядка 50 человек команда. Все молодые, прикольные ребята. Что эти парни делают? Они снимают какую-то хрень. Привет! Что вы делаете здесь? Мы чистильщики бассейнов, мы просто пришли сделать бесплатный аудит. У вас он немного засорился? Но у нас он довольно зеленый. Когда последний раз купался в бассейне? На море? Ты не купаешься? А, нет, купался. Ну-ка, не мешай работать. На парковке у них много байков, потому что в Таиланде передвигаются все на мопедах или на мотоциклах. Отличный вид из окна. Представляешь, ты работаешь в офисе дизайнером или разработчиком, у тебя виден океан, есть бассейн с надписью «Дно», кстати говоря, и очень много таких классных мелочей, которые позволяют чувствовать, во-первых, и свободу, во-вторых, участие в команде, которая пилит один большой сервис. Компания называется Aviasales. Мне никто не платил за рекламу. Я сам напросился к ним приехать в офисе, потому что сам давно пользуюсь их продуктом и покупаю у них билеты. Также я состою в их партнерке, которая называется Travel Payouts. Ты, там можешь зарегистрироваться. Если у тебя есть сайт или если у тебя есть подписная база какая-то, ты можешь у них зарегистрироваться и рекламировать их сервис и получать за это процент. Вот. Я много путешествую, да, там кто-то видел какие-то мои перелеты, и с этого мне капает тоже какая-то денежка. Кстати, мне удалось пообщаться с дизайнером из Aviasales, давай послушаем, что там произошло. Можешь небольшую экскурсию по своему рабочему месту провести? Из компов я пользуюсь. У меня вот ноутбук Mac 15 дюймов Pro и монитор. Он у меня старикан. 2012-2013 мне еще его привезли из Германии, и до сих пор я на нем работаю. Но вот не подводит, что говорит, наверное. Так, а ты для чего ты сейчас рисуешь? Это я рисую для морды сала, для основной новой страницы, главной иконки, которая будет рассказывать о том, какие есть плюсы и фичи. Ты как бы иллюстратор или ты UI и UX занимаешься вообще в целом? И все. Что-то тебя плохо видно против света. И то, и другое, да. У нас здесь все специалисты, это специалисты сугубо широкого профиля. Окей. И ты говорила, что ты, в принципе, можешь поделиться информацией с людьми на вебинаре, это так? Можно замутить, можно. Я думаю, что, ребят, те, кто смотрит это видео, надо хорошо попросить в комментариях и предложить, может быть, предложить темы какие-то, которые интересны. Ты можешь сказать про иллюстрации, да? Конечно, если ребята предложат какие-то темы, если я могу быть чем-то полезным в этих темах, то я с удовольствием расскажу и поделюсь чем-нибудь интересным. Собственно, если ты хочешь увидеть дизайнеров из Aviasales, чтобы они провели стрим у меня на канале, чтобы ты мог задать свои вопросы и научиться чему-то действительно крутому, то поддержи лайком, напиши в комментариях, о чем бы ты хотел узнать у ребят, чтобы они рассказали, может быть, про лендинги, как делать стильные лендинги, в том числе для больших проектов или что-то еще. А что мне еще понравилось у ребят, у них есть департамент счастья. 2 человека занимаются тем, что они постоянно проводят какие-то активности, интересные мероприятия для сотрудников. Например, 23 февраля у них было «Назад в 90-е», конкурсы и прочие штуковины в стиле 90-х годов. Привет. Он готов. Вау, вот это пушка! Это типа лучший сотрудник получает самую крутую пушку? Да. Шкаф с пушками. У них есть отдельный огромный шкаф с пушками. Как бы это по-детски звучит, но это действительно прикольно, когда на работе есть какие-то классные, не знаю, приколюхи, и весь офис может обстреливать друг друга разными
разного калибрами штуковинами. Кикер, настольный теннис, кухня с безлимитными там сникерсами, кокосами, манго и прочее. 3 бассейна, черт возьми. Ну и с одной стороны, да, много как бы развлекушечек. С другой стороны, это крупная компания, которая работает по всему миру, продает билеты, продает, ну, то есть у них огромный оборот и, не знаю, наверное, больше 100 человек вообще совокупно во всей команде, не знаю уж сколько. Ну и вообще, я подумал, что, черт, я вот путешествую, да, там, фрилансю, и иногда бывает такое, что, ну, может не быть заказов, или бывает грустно или одиноко. Когда ты работаешь в такой компании, очень круто, что тебя окружает 50 единомышленников, при этом ты живешь в теплоте, с видом на океан и прочее, прочее. Ну, то есть это прям действительно круто и вдохновляюще. Итак, если ты дизайнер или разработчик, я не знаю, есть ли у них вакансии сейчас открыты, но ты можешь погуглить вакансии Aviasales, и, по-моему, у них постоянно открываются там то дизайнеров, они ищут то разработчиков, то кого-то еще, присоединяйся к команде, я искренне рекомендую ребят. А если ты вебмастер, задумайся о Travel Payouts, почему бы не начать зарабатывать вместе с крупной компанией и предлагать какие-то, ну, действительно дешевые билеты. А, еще, кстати, я хотел очень крутую штуку рассказать, это есть, так, где она? Бот поиска аномальных цен, он работает в Вайбере, в Слэке, в Телеграме и в Facebook. Ты можешь добавить его к себе, например, в Телеграм, задать определенное направление, там, скажем, Москва-Краснодар, и когда будет снижение цен, тебе сразу придет сообщение о том, что есть недорогие, вот нажимаем открыть в Телеграм, что есть недорогие билеты, и ты можешь как бы урвать куш и купить это недорогое. Вот как это работает в Телеге, в других мессенджерах это тоже здоровски работает. Итак, вот такой получился обзор. Мне кажется, немного скомканно, но и вообще на видео сложно передать то, что, ну, мне удалось увидеть, походив по офису, пообщавшись с ребятами. Это действительно крутой опыт, и мне очень нравятся такие компании, которые поддерживают лайфстайл и своих сотрудников, и своей компании для того, чтобы люди получали удовольствие от того, что они делают, и ну, наслаждались жизнью. По-моему, это супер, и я пропагандирую это, я рад, что есть крупные компании, которые занимаются тем же самым, поэтому, не знаю, черт, я вообще сам захотел работать в Aviasales, черт возьми. Возможно, кто-то, если присоединится к их команде, это будет супер, и если вдруг такое когда-то произойдет, напишите мне, скажите спасибо, может быть, это видео как-то повлияет на вас, и в дальнейшем вы присоединитесь к команде. Ну и что еще сказать? На этом все, увидимся, пока. Почему у вас все такие красивые девушки работают в компании? Вы их как-то набираете по особому признаку? Да. Ксюха, тебя что взяли?